Куплеты Фомы и Филиппа. Есть у нас один моряк, он скитался в тех морях, где не плавал ни Колумб, ни берег. Шел он в Арктике на дно и тонул на юге, но выходил всегда сухим на берег. Он проплавал много лет, видел старый новый свет, не боялся шторма он и шквала. Что ему 9-й пол, что ему 10-й пол, он и в бурю набивал бывало. Тили-тили-тили-тили-тили, тили-тили-тили-тили-том, мы Филиппинами плыли в восток. Тили-тили-тили-тили-тили, тили-тили-тили-тили-пам, мы в штормшире не ходили всего. Вот что должен знать матрос, майна вирус, новый сос. Кто не знает, кто не понимает, лампа. Весел был всегда моряк, и на суше, и в морях, день и ночь, любое время суток. Потому что был он смел, и грустить он не умел, и не мог он дня прожить без шуток. И всегда и всюду он был друзьями окружен, проходя под парусом по свету. И друзья, и корабли все ему на помощь шли, вдалеке заслышав песню эту. Тили-тили-тили-тили-тили, тили-тили-тили-тили-том, мы Филиппинами плыли в восток. Тили-тили-тили-тили-тили, тили-тили-тили-тили-пам, мы в штормшире не ходили всего. Вот что должен знать матрос, майна вирус, новый сос. Кто не знает, кто не понимает, лампа. Тили-тили-тили-тили, тили-тили-тили-том, мы Филиппинами плыли в восток. Тили-тили-тили-тили, тили-тили-тили-пам, мы в штормшире не ходили всего. Вот что должен знать матрос, майна вирус, новый сос. Кто не знает, кто не понимает, лампа. Мы благодарим образцовый коллектив хор мальчиков «Весёлый ветер» под руководством Виноградовой Светланы Юрьевны, концертмейстера Махноносовой Анастасии Александровны. Также